Всем привет, дорогие друзья, подписчики. И сегодня с вами Алексмен. Сегодня, кстати, уже 17 октября 2020 года. Я продолжаю кататься на велосипеде. На улице, кстати, очень-очень холодно. Еду потихонечку, наверное, 2 или 1 градус всего тепла. Вообще, я стараюсь заниматься спортом, когда, знаете, едешь, видите, вот кого-нибудь едешь, и ты согреваешься, если есть у тебя еще рюкзак. А когда рюкзака нет, тебя обдувает, и тебе становится холодно. Всем пожелаю сегодня бодрости, настроения, позитива. Погода отличная, смотрите, облака. И мы едем на велосипеде. Вот так тепло. В принципе, денечек такой нормальненький. Думал, будет снег, дождик какой-нибудь, да? А вот такая погода. Ясно. Сегодня суббота, оказывается. Всем, дорогие друзья, пожелаю в этот выходной отдохнуть. Кто-то, может, в баньку сходит. Кто-то, может быть, телевизор посмотрит. Кто-то побегает, кто-то на велосипеде покатается, как я. Ну все. Тут ямы очень такие жестокие, как говорится. Я обычно еду без рук. Руки здесь, рука на камере стоит сейчас. Ну все, всем пока-пока. И с вами был Алексмен. Мое путешествие продолжается. Я так закаляюсь, поддерживаю свои силы, энергию. Ну все, пока-пока. Пишите комментарии.